какая река весной. Как Майлз Дэвис, старый лирик. Мутная, быстрая, настоящая. Пытаешься встать, сразу хочется лечь. Ложишься, мысли связаны. В сущности своей я уже оторвался. Легкие прикидки, поползновения, рассказы в кругу семьи, деньги. Деньги никто не берет, деньги мало что значат в сущности своей. Если стоишь, не касаясь земли, или присел, не таясь на пенек, или кричишь, будто лаешь на дождь, в сущности своей воешь. Очень часто, стоя или сидя в музеях, я прилаживался, пытался понять, что такое, где они прячутся. Новые дни. Режиссером за 50. Какие фильмы помидорятся в голове. Гибриды в садящемся солнце. Дуб смотрит, роняет листья. Дуб пуст. Следующий новый день. Жечь камин. Включить свет. Мухи слетятся в камин на свет. Думать, допытываться, кто прав. Тот, кто сейчас разжигает камин. Или муха, летящая на яркий свет. А недавно один иностранец сказал мне: Жора, зачем строите такие большие печи? Не лучше ли утеплять дома? Я конопачу. Пакля путается и летит. Паутинки тянут нити в поля. Блестят. Глина бывает белая, бывает розовая. Глубина 30 метров. Водоносный слой. Известь, я думаю о тебе. Жизненно важно, который час я заблудился в капусте, в листьях, в лесу. Ветер, мой друг и дальний знакомый, около реки дует. А выше поднимешься, его нет. Приходят новые мысли. В голове все время что-то вертится. Грязно здесь — это не грязно. Чисто тоже не означает светло. Летит белая точка, новый день. Стоишь на краю, смотришь. Апатия, старая меховая шапка. Где-то купил, а не помнишь где. Нет, я не о том. Очень холодно бывает в лесу зимой. Особенно если волки и нет топора. Их так и назвали. Волки. Нет топора, понятно всем. Попрыгаешь. Когда я вижу иву, я бегу. Прислоняюсь к ней нежно. Стою около часа. Веточки
весной нет ничего лучше ивы. Спасибо вам.